На это место на Делей Плаза в Далласе 53 года назад поднялся иммигрант из Украины Авраам Запрудер, чтобы снять визит президента Кеннеди на примерно вот такую камеру фирмы Belt & Hole. 26 секунд фильма Запрудера изменили не только Америку, весь мир, но и его семью. Авраам Запрудер любил снимать домашнее кино. Он снимал много и часто. Являясь большим поклонником Кеннеди, 22 ноября 1963 года Запрудер решил снять приезд президента в Даллас для семейного просмотра. Но так вышло, что эти 486 цветных кадров фильма Запрудера стали самым известным в мире фильмом. Фильмом, явившимся для семьи Авраама Запрудера наследием, о котором вряд ли они мечтали. В том числе и об этом рассказывает новая книга под названием «26 секунд» Александры Запрудер, внучки автора «Хроники убийства Кеннеди». Представление книги прошло в музее Кеннеди в Далласе в день годовщины убийства 35-го президента США. Для моего дедушки вся история с фильмом была очень болезненной. Невольно он стал объектом пристального внимания общественности. Он этого не хотел. Дедушке пришлось принимать множество сложных и неоднозначных решений. И после его смерти, когда фильм вернулся в семью в 1975 году, все это стало бременем и ответственностью уже моего отца. Стоит отметить, что американские спецслужбы всего лишь сделали копию фильма, оставив оригинал у Запрудеров. Много позже правительство США выкупило у семьи пленку за $16 миллионов. Действительно, спецслужбы не забрали у моего дедушки пленку вместе с камерой сразу после убийства. Вопрос, почему этого не произошло, я задаю себе постоянно. Думаю, что причина также и в том, что Даллас пребывал в смятении и даже хаосе после убийства. Никто не осознавал до конца, что на самом деле случилось. То, что пленка не была просто конфискована, думаю, также отражало в какой-то степени и время, и то, насколько Америка была невинной. Никто не предвидел, чем на самом деле станет этот фильм. Спустя полвека после убийства президента Кеннеди интерес к этой теме не ослабевает. Ежегодно музей Кеннеди в Далласе посещают примерно 350 тысяч человек. Людмила и Сергей Таран. В настоящее время Америка. Даллас, Техас.